Дорогая моя семья, дети, Егор, у нас дома есть свои традиции. Они к нам пришли от наших дедов, отцов. И вот я решил продолжить эти традиции. И сегодня я к нам домой пригласил, знаете, хорошего человека, прекрасного артиста с красивым голосом. Это Шер? Ура! Шер, меня зовут? Это на следующей неделе, Бальгин. Госпоря? Ты еще скажи, Андрей Агаси. Бабушка. В будущем он, я бы сказал, больше дедушка. И он будет хороший дедушка, потому что у него доброе сердце и прекрасная душа. Может, он немножко не армянин, но все-таки немножко армянин. Встречайте! А это кто? Майня, кто его привел? А ты знаешь, что сначала я тебя хотел за него замуж быть, а потом... За окном синеет утро, сердце музыка без края. Я твои целую губы, и от счастья замыкаю. Мы с тобой не разделимы, в каждом вздохе и мгновении. Слышу я сердце биение, слышу голос твой любимый. Дни печали, дни разлуки не разрушат сердца пенье. Я твои целую руки, твоего прошу прощения. Ты забудь мои ошибки, я люблю сильней, чем прежде. Подари свою улыбку, подари три слова нежных. Над землею свет весенний, а под небом кружат стаи. Рядом быть мое спасенье. Полина, подожди меня! Полин, послушай меня, я не виноват! Я тебе жив! Сердце пенье, я твои целую руки, твоего прошу прощения. Ты не печаль, Полин, ты не разлуки. Остановите, пожалуйста! Это у тебя вам уже подвел мою душу. Я твои целую. Слушай, а ну что нашлась? Я твоего прошу прощения. Ты мое очарование, мы одной надеждой. Ты что, отец считает, что я ненормальная? На двоих одно дыхание, на двоих одна молитва. Пусть судьба нам зло пророчит, наше пламя ты остынет. Без тебя весь мир пустыня, ясный день чернее ночи. Дни печали, дни разлуки не разрушат сердца пенье. Я твои целую губки, твоего прошу прощенья. Ни печали, ни разлуки не разрушат сердца пенье. Я твои целую губки, твоего прошу прощения.
твоего прошу прощенья, твоего.